Я против войны, потому что война убивает невинных людей, в том числе и детей. Война разрушает города, уничтожает заводы, школы, больницы. Кто остается в живых, испытывает страх, голод, холод, слезы. Война заставляет многих покидать родные дома, переезжать в чужие края. Я против войны, потому что не хочу, чтобы я и мои близкие были рабами на своей родной земле. Все дети должны жить под мирным небом, а не сидеть в подвалах. Я за мир!